Здравствуйте! Как это не грустно осознавать, но каникулы для взрослых позади. Сегодня мы бросим прощальный взгляд на эти замечательные деньки и начнем с подборки сообщений о наиболее значимых событиях. Здравствуйте! Сообщений скопилось немало, как позитивных, так и, увы, негативных. Начнем с приятных. 7 января на традиционной президентской елке 700 школьников республики получили единовременные стипендии в размере 20 тысяч каждая. В обращении к школьникам президент поблагодарил родителей и учителей за достижения юных жителей Якутии. Так как большинство участников елки живут в Улусах, для них были организованы поездки в Национальную библиотеку, Космобол и Ледовый дворец. Надо сказать, что эту добрую традицию ведь начал или заложил ее основу еще первый президент Михаил Николаев. Да, это так. А тогда были подарки повесомее. Ну, что говорить, тогда республика немножко жила в другой жизни, были другие возможности, в том числе и дарить школьникам такие дорогие подарки, ну, скажем, как компьютеры. Остается неизменным только количество гостей такой елки – 700. Сегодня в Верховном суде республики должно было состояться предварительное слушание по обвинению 6 работников администрации Якутска в совершении уголовного преступления в составе преступной группы. Должно было, но не состоялось? Да, вновь перенесено на 19 января. Ну, кстати, в первый раз ведь тоже по технической причине переносилось, тогда не явился один из адвокатов. Обратимся к другим событиям, не менее драматичным. Как сообщается на сайте в Якутии.ру, на одном из Канарских островов погиб заместитель генерального директора компании «Алмаза Анабара» Александр Ли. Во время полета на параплане он столкнулся с таким же летательным аппаратом одного из своих друзей. После столкновения он не смог раскрыть свой парашют и упал с большой высоты. Ну, надо добавить, что ведь и предшественник Александра Ли на посту заместителя гендиректора «Алмазов Анабара» тоже погиб трагически. Да, это, кажется, 2 года назад было. Да, тогда он угорел в собственной бане. Ну а что касается вот Александра Ли, тело его все еще не привезено обратно на родину, и говорят, что похоронен он будет в Подмосковье, там живут его родители. И этот список можно продолжить, я имею в виду жертв пожаров. Часть из них случилась в Якутске. Из наиболее заметных: сгорел зал игровых автоматов у торгового центра «Чаплин». Сам центр пожарным удалось спасти. А сегодняшней ночью случился сложный пожар во дворе торгового центра у Виктора, что на Вилюйском тракте. Здесь расположена станция замены автомасел. Она и загорелась по пока не установленной причине. Пожар сопровождался взрывами емкостей с маслом. Сам центр также не пострадал. Ну а на очереди короткий прогноз того, что ожидает нашу республику буквально в ближайшие месяцы. Я имею в виду события, последствия которых не один месяц будут, и даже не один год будут сказываться на жизни нашей республики. Так, до конца января, возможно, будет учреждено совместное предприятие в геологоразведке. К сожалению, оно окажется единственным крупным проектом, в который российский капитал готов вложить серьезные, очень серьезные деньги. А до конца февраля, как ожидается, будет определена кандидатура преемника главы компании «Алроса». Александр Нечапорук, нынешний президент компании, как ожидается, уйдет в отставку в апреле-мае этого года. Увы, но станет это результатом не просто какой-то кадровой перестановки, а результатом того, что сменится кремлевский куратор нашей республики. Есть и такая вот неофициальная должность, что ли, которая существует и которая в значительной мере определяет то, как мы с вами все живем. Как ожидается, смена эта будет не в пользу нашей республики. А у меня более приятный прогноз. Хотя сегодня утром столбик термометра и подобрался к отметке 45 градусов, это все же меньше, чем 9 января 1935 года, когда температура воздуха опустилась до минус 60 градусов. А в ближайшие дни метеорологи обещают ослабление морозов, так что продолжение каникул нашим школьникам, видимо, не светит. Почти 1500 гостей принимали на балу мэра в театре оперы и балета Илья Михальчук со своими заместителями Валерием Поповым и Василием Захаровым. Все они тепло приняли и представление по библейским мотивам, и Чисхана с Дедом Морозом, и даже упрямого символа года – поросенка. Дорогие родные горожане, мы пригласили вас сегодня в первую очередь поздравить вас с Новым годом, с Рождеством Христовым. И пусть благодатный мир
светлая духовная радость поселиться навсегда в ваших сердцах, в ваших домах и в нашем любимом городе. С праздником вас, дорогие друзья! Год прошел. Не будем его ругать. Он был непростой. Были проблемы, были радости. Дорогие мои, сегодня мы будем чествовать лучших из лучших. И вот эта традиция, наверное, очень важна, чтобы вот в этот прекрасный праздник поприветствуем и поблагодарим тех людей, кто сделал светлым жизнь в нашем городе. Дорогие мои, с Новым годом, с Рождеством Христовым, светлого всего в жизни каждого, здоровья и процветания каждому из нас и нашему городу. Слава нашему городу! Ура! В номинации за внедрение новых технологий дипломом главы был удостоен врач станции скорой помощи Владимир Милин за реализацию программы спасения пациентов с внезапной остановкой сердца. Диплом в номинации «Учитель года» был вручен Антонине Васильевой, учителю математики школы номер 14. Андрей Попов стал дипломантом в номинации «Проект года» за реализацию ряда программ в Губинском округе. В номинации «Народная инициатива» диплома была удостоена завуч 25-й школы Яна Киуру за привлечение молодежи Сайсарского округа к общественной жизни. А инженер Якутскэнерго Евгений Сидоренко стал победителем в номинации «Молодежный лидер». И, наконец, диплом в номинации за духовное развитие села был вручен главе администрации Тулагино-Кильдямского наслега Виктории Шариновой. В наслеге работает 4 культурно-досуговых учреждения и 2 сельские библиотеки. Дорогие друзья, разрешите мне поднять этот тост в этот прекрасный светлый праздник Рождества Христова. За вас, за свет в наших душах, за счастье в наших сердцах, за доброту, которая перевернет мир и сделает его прекраснее. С праздником Рождеством Христовым! Дамы и господа, объявляется белый танец. Среди первых нашла своего кавалера для белого танца Мария Гущина, мисс Виртуальная Якутия 2005 и Краса России 2006 года. Ну а чуть позднее парами обзавелось немало прекрасных девушек и дам. Напомню еще раз, в театре собралось больше 1000 гостей. И у большинства из них, ну, если не у всех, было приподнятое, праздничное настроение. Вальсировать мэру с Марией Гущиной пришлось недолго. Уже через пару минут его вновь пригласили на подиум, на этот раз для вручения главе администрации подарка в связи с 50-летним со дня рождения. Случилось это 2 января. Откровенно говоря, убежал от своего юбилея. Думаю, чтобы не было заметно. Танцую с девушкой, хорохорюсь, а тут объявляют: тебе уже полтинник, иди себя скромнее. Конечно, я между строк прочитал, но, дорогие мои, огромное вам спасибо. Бал мэра затянулся до полуночи и, можно сказать, удался на славу. И хотя сегодня у нас снова начались трудовые будни, мы с вами прекрасно понимаем, что череда новогодних праздников еще далеко не завершена. Ведь впереди новый старый год, а для гурманов еще и Новый год по буддийскому календарю, года того самого огненного кабана.